У нас появилось, кстати, много друзей. И в том числе из поэтической среды. Им есть что сказать. Я приглашаю сейчас на эту сцену Романа Гунина. Под ваши аплодисменты. Добрый день, Шуя. Добрый день, хозяева и гости. Честно хочу сказать, что с Шуей у нас отношения особые. И даже с моей стороны было бы таким... долгом вежливости отдать поклон вашему городу за то, что именно в вашем городе однажды мы нашли прекрасную бродячую собаку, которая сейчас живет у нас дома и радует нас своими кривыми лапками и длинным носом, потому что это такса. И вот этой таксе, которая бегает сейчас и радует нас, я хочу посвятить стихотворение. Называется оно «Таксансара». Это такой своеобразный эксперимент, поток сознания, как сейчас вот молодежь любит. Окей. Все мы порою коротколапыми таксами рыщем немыми путями, межзвездными трассами, релятивистскими массами притягиваемся, ищем пары и в точке Лагранжа, где центр масс, мы можем встретиться еще не раз, пусть даже в виде коротколапых такс, но не сейчас, ведь наши лапы сбиты дорогами и датскими догами, грузными флегматиками, уставшими от лжи и азарта, мы сидим на обочинах, пытаясь смотреться в завтра, а там снова карта поманит белыми пятнами терра инкогнито, и снова дорога та, что змеей изогнута, вздрогнет упруго под подошвами лап босыми. Меняем шкуры и стать, и уже борзыми мы гоним свой шанс, загоняем в угол, и в смене пород все равно узнаем друг друга. Ведь не важно, в каком мы уходим в дорогу виде, волчья шкура у всех, и она нам велит. Бегите! Спасибо! А сейчас я приглашаю на эту сцену Анну Кожину, замечательного поэта и по совместительству мою дорогую супругу. Встречаем! Здравствуй, Шуя! Всем привет! И от меня будет, наверное, рецепт загадывания желаний. А помнишь, как в детстве? Вокруг нас одни чудеса. Число на билете, сирени с пятью лепестками. И каждый из нас свое счастье придумывал сам, неся этот образ вперед, словно алое знамя. Срывались ромашки, снимались ресницы со щек, и нас уносило бурлящим потоком желаний. Все сбудется, верили, значит, еще и еще, шептали свое сокровенное мирозданию. Но знали мы средства, надежнее и верней. Белесый туман тополей в ореоле света. Мечту, пронося через сотни холодных дней, хранили, лелеяли, ждали и ждали лета. Ведь летом чувствительней кожа, острее слух. И вера в чудесное, новое, молодая. Когда полетит мне в ладони горячий пух, тогда, мой заветный, я тебя загадаю. Спасибо. Друзья, еще раз давайте аплодируем нашим поэтам Анне Кожиной и Роману Гунину.